Олімпійський пріоритет і ми продовжуємо пізнавати грані спорту. Сьогодні поговоримо про наступне. Коли вік не має значення, особливості любительського спорту, мрії мають примхи здійснюватися гуртом, доведено Олімпійською призеркою Ганною Різадіновою. Прима художньої гімнастики, гостя нашої студії. У погоні за Фелпсом усі тонкощі правил плавання в олімпійському басейні. Особливе місце у спорті відводиться любителям. Хоч у них і нижчі показники їхній витримці самовіддачі іноді можуть позаздрити професійні спортсмени. Докази далі у сюжеті. Не лише коханню, будь-який вік підвладний. Хто сказав, що спортом можуть займатися лише молоді? Два роки активних тренувань, аби в 42 стати чемпіонкою світу. Таке вдалося власті Шовковській. Головне поставити собі мету. Переконує колишня телеведуча. Я поставила собі цель вперше в своїй житті проплити відкриту воду в Марселі, повторити путь графа Монте Крісто і проплити замка. І в Порт Марселі. Це були мої першенування в іюні місяці. 2015 года в вот, 2 километра я их поплыла. Страшно было, потому что бассейн это одно, открытое море, это совершенно другое. И когда ты в бассейне, у тебя чистенько, Светло, нет медуз, рывок, ничего не пугает, не отвлекает. Температура комфортная, в купальнички, все хорошо. Когда мы приехали в Марсель, это все было совсем по-другому. Это было холодно, температура воздуха была 32, воды плюс 15. И Во время нашего заплыва начался сумасшедший шторм баллов 5. Но французы заплыв не отменили. Решили, ну, коль люди решили сплыть, то пусть они плывут. Это было очень страшно. Это было невероятно страшно. Я останавливалась, я думала, зачем я это делаю? Я взрослая женщина, у меня уже все хорошо, взрослые дети. мама, дом. У 2016-му вона перемогла на чемпіонаті світу на відкритій воді. Медалі з Бенідорму для неї наразі найдорожча. Золото у категорії 40-49 років. Можна не сумніватись, на цьому Власта не зупиниться. Вона не просто надихає інших своїм прикладом. Зараз Шовковська виступає в ролі тренера. Вчить аматорів плавати. Якщо я вже щось почала робити, мені треба бути завжди бути там першою. Коли до мене приходять такі ж люди, мотивовані на успіх. на написание новой своей персональной личной истории. Это вообще кайф с такими людьми заниматься. Они уже взрослые, они уже многого достигли в своей жизни, и теперь они хотят вот те нереализованные, может быть, детские мечты, они хотят реализовать именно сейчас, они хотят стать чемпионами в спорте. Ты их мотивируешь чем-то, проплыть Босфор, пробежать венский марафон, сделать айронмен, это сейчас модно, потому что все занимаются триатлоном. И когда у человека загораются глаза, он говорит, а это возможно, нет, Головна порада від власти усім аматорам, що вирішили зайнятися спортом, знайдіть собі хорошого наставника, аби зумів мотивувати. І тоді будь-яка мета стане реальністю. Я ніколи в своїй житті не бігала. Ніколи, ну, не моє. Ну, не нравиться мені біжиш, або слава, лавою, Ну не естетично. Ні. Ні. Я люблю смотреть легку атлетику по телевізорах. Але... но ні. Вот. И когда мне сказали, что в проект будет тренировать Ира Лещинская, да. Ну, Ира Лещинская, да. Это уровень тренера, это человек, на который ты приходишь, и смотришь, говоришь, ну как-то неудобно же, она же футки там будет делать, но говорит, что у нее в группе есть шавкуска, она бегать не умеет, и ты начинаешь сам себя подгонять в этом, становиться лучшей версией самого себя. И я очень легко Прибіжала свої перші 10 кілометрів 24 августа на біозеві з ліфа, і тепер я хочу стирай бігать далі, прибіжать вінським полумарафон 22 два кілометри і коли небудь рішиться прибіжити по марафон. Шовковська переконана, усі бар'єри в головах людей і займатися спортом можна в будь-якому віці. Не дарма на європейських мастерсах з плавання реєструють учасників від 16 до 116 років. Виснажливі тренування, ранні підйоми. Це все не просто допомагає гарно виглядати, а й приносить неймовірну винагороду. Коли я була маленька і тренувалася і виступала на соревнованнях, ну я не піднімалася на першу ступіньку підістала з українським флагом. І за цей сезон. такое количество вот раз я поднимаюсь с украинским флагом на первое место, что я, ну, меня, наверное, в этот миг никого нет. Это, наверное, больше кайф. Вот знаете, когда родился сын, вот этот был кайф 21 год назад, и вот это вот то, что случилось со мной в этом сезоне, ну, да, вот два удовольствия, которые два самых ярких события в моей жизни. А до нас у студію завітала бронзова призерка Олімпійських ігор в Ріо з художньої гімнастики Ганна Різадінова. Анічко, дуже дякую, Привет. що прийшла. ну продовжуючи тему сюжету. цікаво, чи може бути художня гімнастика масовим видом спорту? конечно же. Я вообще считаю, что художественная гимнастика один из самых популярных видов спорта. Для девочек он вообще один из самых лучших. Поэтому каждый раз, пользуясь случаем, я пытаюсь призвать девчонок маленьких, молодое поколение именно на наш вид спорта, потому что он чудесный. Но это правда. Особенно поначалу настолько вот болеет, танцы это все развивает, что, конечно же, идеальный. А если брать таких же вековых Дівчаток действительно, которые хотят, ну просто для себя, mm -hmm. так заниматься художественной гимнастикой. Есть ли какие-то комплексы вправ для того, чтобы они вот себя реализовали там зі стричками, з обручами, mm -hmm. с обручами? Да, с естественно, очень много есть девушек, которые любят этот вид спорта просто за красоту, за то, что в нем совмещены такие там моменты, как вот балет, танцы, та же ленточка всем очень нравится, и в то же время все знают, что гимнастки всегда стройные, потянутые. Почему? Потому что сутками мы проводим в зале и выполняем такие упражнения после которых действительно наше тело потянутое поэтому даже у меня были поначалу проблемы там где-то с ногами у многих проблемы с фигурой но вот после даже где-то ну так 5-10 лет занятием художественной гимнастики Все вирівнюється, це правда. <світ> ну, Деяких нема, цих 5-10 років, в принципі, Ну, це коли ти любиш і палаєш yeah. цим спортом, це yeah. дійсно так. А, після чемпіонату світу, що приймав Київ у 2013 році, і звісно, після твоєї бронзової медалі у Ріо, а, популярність а, саме секції дитячих зросла. Тренери кажуть, yeah. що дійсно пішло багато дітей. Ти пов'язуєш це саме от з твоїми успіхами, записуєш собі до активу цю перемогу. Що действительно такой. Ты популяризуешь художнюю гимнастику. Ну, изначально огромная благодарность это Дерюгиной, Мальбине Николаевне, Ирине Ивановне в первую очередь. Потому что именно они уже на протяжении скольких лет развивают наш вид спорта. И они э, такие несменные руководители. То есть поколения меняются, гимнастки меняются. А действительно, этих два легендарных тренера, они не меняются. И последних поколений, да, я действительно могу назвать и свое имя, потому что я всегда хотела вот занести вот свое имя в историю, и благодаря чемпионату мира в Киеве, благодаря Олимпиаде у меня это получилось, и, честно говоря, сейчас просто время поменялось, сейчас появились социальные сети, и с помощью вот этих вот социальных сетей можно объяснять маленькому поколению, можно их мотивировать, как надо, что надо, к чему надо стремиться, потому что действительно сейчас этого очень сильно не хватает. И вот я пытаюсь достучаться до деток, э, потому что я вижу, ну, насколько это сейчас проблема. Раньше не было интернета, раньше не было фейсбука, инстаграма, и дети приходили, э, ну, вот жили спортом, они хотели проявить себя, чтобы там их потом показывали, да, там на экранах телевизора, а сейчас все гораздо проще, поэтому вот хочется донести до вот юного поколения, насколько вот надо сейчас вот лучше отказаться от многого и посвятить всю себя спорту, а потом, как вот в моем случае, уже наслаждаться жизнью. А ты зараз насолоджуешься уже? Да. <laughs> ну, и правда, да. ты тренуешься. Я совмещаю. Я на самом деле не могу назвать гимнастику такой какой-то рутинной работой. Для меня все равно гимнастика — это как вдохновение, это как глоток все равно воздуха. И я не представляю свою жизнь без гимнастики. Если бы я настолько не любила этот вид спорта, я бы не выдержала, потому что очень много моментов, да, и судейства, и несправедливости. Тяжело, потому что мы круглый год без каких-то таких долгих отпусков ну это правда потому что у нас короткий вид спорта и надо максимально вот отдавать себя ему и много нюансов и недопонимания с тренерами и так далее но вот я настолько вот правда гимнастика для меня это вся жизнь то есть я полностью вот, вот смело могу сказать я 17 лет посвятила только гимнастике больше ничему вот я жила этим что конечно же Не знаю, я всім советую Точно так же посвятити свою жизнь вот, на начальном этапе, правда, тому що це замечательное час. Українська публіка із захопленням просто спостерігала за твоїми виступами. І от особисто мені дуже сподобалася справа зі стрічкою. Спасибо. Дуже підтримувала тебе публіка у Ріо. Що це за відчуття, коли ти виходиш, ти знаєш, що вже останній предмет mm -hmm. треба вийти. Тут всі ці люди, це Олімпійські ігри. Yeah. Які це відчуття в тебе? Честно говоря, сколько я раз представляла, вот как это будет, особенно вот второй день. Первый день квалификации там не было еще розыгрыша медалей. Честно, другие ощущения, более спокойнее все было. Вот второй день, когда пошла борьба за медаль, я, я не могу даже передать этих ощущений, этих эмоций. Я была идеально готова. То есть, у меня за спиной я понимала, что я отпахала подготовку. С чистой совестью приехала в Рио. Моральный настрой был то, что надо, боевой. Мы тоже готовились к этому. Но когда ты приезжаешь туда, и когда ты просыпаешься, вот я как сейчас помню, я открыла глаза в день, вот все, вот в день финала, да, и, и у меня аж какой-то комок просто сидел в моем животе. Я думаю, господи, все, этот день настал. То есть все, уже ты уже ничего не поменяешь, уже вот что сделано, то сделано. И то, что будет, вот, вот то и будет. То есть уже все, по сути, там наверху уже написано. И страшно от этого, а вдруг не получится. Да, я верила безумно, безумнейше верила, но никто не застрахован в этой жизни ни от чего, тем более это спорт. Лента, это как раз-таки был один из самых приятных моментов, вот уже последнее упражнение, потому что я понимала, что после трех упражнений я, я иду в тройке, но я понимала, так, сейчас лента, лента самый коварный вид. Может произойти все, что угодно. Тем более в Рио было влажно безумно. Дули кондиционеры, тренеры просили Ринвана, там Дерюгина вообще подняла скандал, выключите кондиционеры. Ну невозможно, то есть мы, мы просто стояли с ленточкой, ее сдувало. То есть выпускать предмет было практически невозможно. В общем, нам ничего не отключили. Вот так с кондиционером мы выступали. И я понимала, что ну, ну, все, что угодно, может произойти последний вид. И, и в то же время я понимала: ага, если я сейчас сделаю чисто, боже, я же стану призером Олимпийских игр. То есть, и, и вот эти мысли, эти эмоции, они переполняют. Но ленту, особенно вот, когда первую часть я прошла там самые сложные у меня моменты были. Когда я уже пошла на второй кусок там у меня остались какие-то танцевальные дорожки, то есть приятные элементы, там уже весь зал, просто мне казалось, что вся Бразилия, не только Рио, вся Бразилия, вся Украина, все со мной вот рядом на этом ковре танцуют самбу, это, это, это просто, это пик эмоций. И, конечно, когда я уже заканчивала свое упражнение, понимала, что все, у меня там нет никаких сложных моментов, я все выполнила, все, там уже меня порвало, я уже начала плакать. Это были исключительно слезы радости, потому что... Все, вот, вот, вот все получилось так, как я хотела, и у меня была огромная благодарность, в первую очередь, просто свыше Богу, потому что он меня вот провел, довел до конца, и у меня ничего, никаких казусов, ну, не произошло, и слава Богу, судьи все равно оценили меня на медаль. Это при том, <связываем> что 10 претенденток набросят. Да, да, и... По сути, мне кажется, что все, все даже ждали, кто же первый допустит ошибку, потому что понимали, что на бронзу идет, ну вот, в принципе, вот эти вот 10 человек. И, конечно, нервы... Как у меня нервы не сдали, я вообще не знаю. Это, наверное, закалка школы Дерюгина. их, наверное, вот эта жесткая дисциплина, каждый день воспитание. Наверное, именно это мне помогло вот в тот момент а те, що от велика підтримка була наших спортсменів, власне, і був президент Национального олімпійського да. комітету Сергій Бубка. Хвилювання в тебе викликало. Мне было так приятно, вы даже не представляете. Вообще, я вот когда, помню, первый день, да, квалификации э, на трибуне, когда, ну, то есть я выходила, и как раз э, наши болельщики так удачно сели, то есть вот я шла, и как раз вот они сидели напротив меня. Ну, я была сконцентрирована в себе, я пыталась не замечать, но я-то вижу, что наша, наша форма вот где-то там мелькает, я там не разглядывала, кто, но потом по фотографиям я когда поняла, что... Пришел Жан, пришли сборная борьбы, там, легкой атлетики, фехтование. Ну, в общем, ну вот честно, вот пришли, очень много людей поддерживали. И для меня это настолько приятно, потому что мы были одна команда. Я вот настолько всегда хотела, чтобы вот кто-то пришел за меня, вот поболел за нас в целом. А потом вот я вот дошла, получается, первый мой выход, потом я разворачиваюсь уже, выхожу на сам ковер, я вижу Сергея Назаровича. Ну, там уже вообще. То есть там был тоже у меня такой какой-то предел эмоций, потому что я понимала, что за мной стоит страна. За меня, за меня не просто болеют, меня поддерживают, у меня такая сила, то есть это придало мне еще больше уверенности. Я выходила ну, настолько гордо и я себя чувствовала королевой. И после, когда вот э, первого дня Сергей Назарович, первый, кто подбежал к, к нам с Иришей, э, поздравил обнял, пожелал удачи на завтра, на основной день финальный, и сказал напутственные слова, то есть главное не перегореть в таком же духе, ты правильно все, у тебя правильный настрой, ты в хорошей форме, просто не перегори и не надо себя накручивать лишних мыслей. И вот это были вот важные слова в тот момент, и мне было интересно, придет ли Сергей Назарович завтра, потому что я понимала, что Олимпийские игры уже заканчиваются, и... Параллельно с гимнастикой художественной еще были другие виды спорта. Тоже претендента на медаль, между прочим. И мне было интересно, придет или нет Сергей Назарович. И когда я уже вот выходила на первое упражнение во второй день, выходила на обруч, у меня так я целенаправленно разворачиваюсь и вижу, ну, главный судейский стол, вижу, Сергей Назарович сидит, все. Я, я вот уже тогда поняла, что все должно быть хорошо, правда. Ну, то есть поддержка, конечно, очень-очень помогла в тот момент. Цієї бронзи почали збуватися твої мрії. Да. Це дійсно в тебе цей да. рік, цей рік здійснення мрій. Ти нещодавно була у Парижі, як давно да. мріяла. І знаю, що мріяла про звання найкращої спортсменки місяця за версією Національного олімпійського да. комітету. Чому воно таке важливе для тебе? Для мене взагалі важливо, щоб страна узнавала, щоб страна мною гордилась. Тобто В да, це важливо. Ну, как-то даже в нашем виде спорта получается, что в мире нас больше ценят, больше знают, больше узнают в лицо. Я, допустим, вот недавно была в Испании, я проходила просто по улице, гуляла, и останавливаются люди узнают меня. А в Украине вот чуть-чуть вот не хватает вот этой популяризации спорта. Вот чуть-чуть вот больше надо, спортивных новостей, спортивных программ. Правда, этого не хватает. Но в целом, в целом. Да, мои мечты действительно сбываются, и почему для меня была важна эта награда? я смотрела всегда на Олега вернее, его. я смотрела на Олю Харлан, и я думаю, господи, ну вот когда же я, вот, ну, то есть для меня это была цель, вот мотивация хорошо выступить, я думала, ага, если я там привезу медаль, там, с Кубков мира, Гран-при, неважно, Европа, мир, так, ну, все, я точно буду. И вот как-то я привозила, привозила, но постоянно был кто-то лучше меня. На одну ступеньку пьедестала, но лучше. Вот я как-то всегда оказывалась без этой награды спортсмен месяца. И, конечно, когда еще после Олимпиады у меня получилось завоевать эту награду, ну для меня это был просто пик, предел, потому что национальный олимпийский комитет меня признал, то есть для меня это вообще вершина славы, когда вот в стране вот вот такая идет поддержка. А на третий олимпийский цикл наважишься? Не знаю, еще думаю. Сначала я сказала точно нет. Честно, после Олимпиады в Рио это было однозначно нет. Даже не уговаривайте, даже вообще не зарекаюсь по этому поводу. Но сейчас, не знаю, я вот я с каким-то таким запалом нахожусь в зале и делаем новую программу, но причем новые правила поменялись, не в мою сторону, то есть там повороты, то, что я умею хорошо делать, оно обесценилось, они теперь мало стоят, мне сложнее набирать теперь карточку, по которой нас судят. Но сейчас пошла работа в кайф, и я, потому что я уже не борюсь там, ну, для меня важен результат, понятное дело, но я вот не до такого фанатизма вот борюсь за оценки, за этот результат, так как было в 2016 году, потому что для меня каждое соревнование ставило себе цель ни в коем случае не приехать без медали. То есть я должна домой вернуться обязательно с медалью. Я должна обыграть, я четко знала своих конкуренток. Я вот цель их обыграть. То есть только так и никак по-другому. Я помню приехала с одного этапа Гран-при с одной медалью. Все для меня это был конец света. Я помню у меня такая депрессия была, я там отходила, не знаю, недели две, правда. То есть я так очень ответственно подошла в олимпийский год ко всему, и, наверное, поэтому у меня так рейтинг поднялся и впервые в жизни мне поставили 19 баллов. Тоже никому так не ставили, кроме российских гимнасток, такую оценку, поэтому, поэтому посмотрим, не знаю. Этот год он на самом деле многое покажет. А, потому что я посмотрю все равно, как, как будут судьи ко мне относиться, как я вообще буду чувствовать себя на площадке. Пока это будет в удовольствие в кайф, я буду в гимнастике, это однозначно, потому что для меня это, это жизнь, это, опять же, повторюсь, глоток свежего воздуха. І поки я без цього ну, ніяк не можу. Ані, коли ти присвятила стільки часу художній гімнастиці, я думаю, що ти в неї в ній залишишся не лише як спортсменка, а потім і тренер, і можливо там хореограф чи відкриєш свою школу. Я тобі бажаю успіху в усіх твоїх починаннях Спасибо і большое. оптимізму тобі ще більше. І дарую цю енергію позитивну, таку, як ти даруєш зараз, людям. Ти просто неймовірна. Спасибо. Дуже большое. тобі дякую. Нагадаю, гостею нашої сьогоднішньої студії була бронзова призерка олімпійських ігор у Ріо з художньої гімнастики Ганна Різадінова. А ми переходимо до плавання як до однієї з найщедрішої на медальні олімпійські комплекти дисципліни. І давайте розбиратися у правилах разом. З давніх дивин плавання було популярним практично у всіх світових культурах. У наш час воно перетворилося на захопливий і видовищний вид спорту, який є одним із наймасштабніших за кількістю нагород, що розігруються на олімпіадах. Перші змагання плавців відносять до рубежу 15 16 століть. На дебютних олімпійських іграх сучасності плавання стало одним з дев'яти представлених видів спорту. Спочатку участь у змаганнях брали лише чоловіки. Жінки почали плавати на іграх 1912 року у Стокгольмі. Відтоді цей вид спорту, сенсом якого є подолання водних дистанцій завдовжки від 50 до півтори тисячі метрів у басейні, за якомога менший час є невід'ємною частиною олімпійської програми. Дистанцію необхідно долати суворо регламентованим правилами способом. Нині їх чотири: вільний стиль або кроль на грудях, батерфляй або ж дельфін, брас і плавання на спині або ж перевернутий кроль. Найшвидшим є кроль на грудях, потім батерфляй, він же і найбільш енерговитратний. Далі плавання на спині, і найповільніший, але і найменш енерговитратний брас. У комплексному плаванні почергово застосовується кожен із вказаних видів. Олімпійські змагання з плавання проводяться винятково у 50-метрових басейнах, обладнаних плаваючою розміткою у вигляді шнурів з поплавками, що відокремлює одну доріжку від іншої. Ширина доріжки складає 2,5 метри. При розподілі доріжок між учасниками запливу діє так зване правило «клином». Плавець або команда, що показали на попередньому етапі найкращий час, пливуть по центральній, зазвичай, четвертій доріжці. Зліва від лідера стартує спортсмен, що показав другий час. На доріжці праворуч, третій і так далі. На дні басейну по центру кожної доріжки, а також на поворотах стін, наносяться контрастні темні лінії, що дозволяють плавцю витримувати точний напрям руху під час запливу. При плаванні на спині спортсмени орієнтуються за спеціальними вказівниками поворотів мотузками з прапорцями, які натягуються по обидва боки басейну. Ці мотузки встановлені на відстані 15 метрів від кожного борту і також допомагають суддям. Адже згідно з правилами, спортсмен після старту і під час поворотів не може пливти під водою більше 15. Цяти метрів. Екіпіровка плавців це плавки у чоловіків і купальник у жінок. За бажанням можна додати купальну шапочку і спеціальні окуляри. На початку 2000-х років спортсмени почали активно використовувати поліуретанові костюми, які значно зменшували опір воді. Кожен костюм коштував близько 2000 тисяч доларів. Був фактично одноразовим і далеко не кожна федерація могла забезпечити своїх спортсменів подібною екіпіровкою у 2009 році. Міжнародна федерація плавання ліквідувала цю нерівність, ввівши заборону на гідрокостюми і зобов'язавши плавців виступати у текстильних плавках та купальниках. Прогрес світового плавання наочно підтверджує динаміка рекордних показників. Наприклад, угорець Альфред Хаєш виграв 100 метрівку вільним стилем на іграх 1896 з результатом 1 хвилина 20 2,2 секунди. Сучасний світовий рекордсмен у цій дисципліні, бразилець Сезар С'єло, проплив дистанцію фактично вдвічі швидше за 46,91 секунди. Першою українкою, що підкорила олімпійську вершину, була Галина Прозуменщикова, брасистка із Севастополя, стала чемпіонкою ігор 64 у Токіо. От яскравою зіркою часів незалежності України є Яна Клочкова, яка виграла по два золота на олімпіадах у Сіднеї та Афінах, додавши до них ще й одну срібну медаль. Саме завдяки успіхам Клочкової, котра увійшла до української спортивної історії як золота рибка. Наша держава перебуває на 18-му місці в олімпійському медальному заліку сплавання. Наш эфир вычерпано. Надыхайтесь спортом на жизненные успехи. Это был Олимпийский приоритет. На все доброе.